есть несколько настольных стихов, которые помогали и помогают мне по сей день. Мне хочется познакомить вас с ними и с надеждой на то, что когда-нибудь, если к вам придет момент трудный, они вам тоже помогут. Жизнь я сравнил бы с шахматной доской. То день, то ночь, а пешки мы с тобой подвигают, притиснут и побили, и в темный ящик скроют на покой Омар Хайям. Мне выбора, по счастью, не дано. Владимир Высоцкий. Имея совесть, ум, живое сердце, трудно жить в любой стране, особенно в России. И нам, как Гамлету, решать, не быть или быть, надеясь, свет любви душевный мрак осилит. С молодых ногтей мы не боялись трудных дум, глотали книги, словно корки хлеба. Нам верить в чудеса мешает трезвый ум, а груз грехов нас не пускает в небо. Сдувают годы жизни чернозем, скудеет почва силой, вера тает. И пешка, в юности мечтая стать ферзем, на А4 век свой коротает. Играть с судьбой пристало пацанам. В дебюте жизни эндшпиль скрыт смертельный. Так что же остается делать нам, чтоб дни закатные не таяли бесцельно? Мы не амебы, не воскреснем сотни раз. Единственная жизнь, и та тяжка до стона. Но выбор все же есть один у нас. Вступить в игру и проиграть достойно. Никогда ни о чем не жалейте вдогонку. Если то, что случилось, нельзя изменить, как записку из прошлого, грусть свою скомков, с этим прошлым порвите непрочную нить. Никогда не жалейте о том, что случилось, или о том, что случиться не может уже. Лишь бы озеро вашей души не мутилось, и надежды, как птицы, парили в душе. Не жалейте своей доброты и участия, если даже за то вам усмешка в ответ. Кто-то в гении выбрался, кто-то в начальство. Не жалейте, что вам не досталось их бед. Никогда, никогда ни о чем не жалейте. Поздно начали вы или рано ушли. Кто-то, пусть гениально, играет на флейте, но ведь песни берет он из вашей души. Никогда, никогда ни о чем не жалейте. Ни потерянных дней, ни сгоревшей любви. Пусть другой гениально играет на флейте, но еще гениальнее слушали вы. Много нынче в памяти потухло, а живет безделица, пустяк. Девочкой потерянная кукла на железных скрещенных путях. Над платформой пар от паровоза низко плыл в равнину уходя. Теплый дождь шушукался в березах, но никто не замечал дождя. Эшелоны шли тогда к востоку, молча шли, без света и воды, полной внезапной и жестокой, горькой человеческой беды. Девочка кричала и просила, и рвалась из материнских рук. Показалась ей такой красивой и желанной эта кукла вдруг.
Но никто не подал ей игрушки, и толпа в посадке, торопясь, куклу затоптала у теплушки в жидкую струящуюся грязь. Маленькая смерти не поверит, и разлуки не поймет она. Так, хоть этой крошечной потери дотянулась до нее война. Некуда от странной мысли деться. Это не игрушка, не пустяк. Это, может быть, осколок детства на железных скрещенных путях. Бывает день, когда опустишь руки, и нет ни слов, ни музыки, ни сил. В такие дни я был с собой в разлуке, и никого помочь мне не просил. И я хотел уйти, куда попало, закрыть свой дом и не найти ключа. Но верил я, не все еще пропало, пока не меркнет свет, пока горит свеча. И петь меня никто не мог заставить. Молчание – начало всех начал. Но если песней плечи мне расправить, то трудно будет сделать так, чтоб я молчал. И пусть сегодня дней осталось мало, и выпал снег, и кровь не горяча, я в сотый раз опять начну сначала, пока не меркнет свет, пока горит свеча. Не позволяй душе лениться, чтоб воду в ступе не толочь. Душа обязана трудиться и день, и ночь, и день, и ночь. Гони ее от дома к дому, тащи с этапа на этап, по пустырю, по бурелому, через сугроб, через ухаб. Не позволяй ей спать в постели при свете утренней звезды. Держи лентяйку в черном теле и не снимай с нее узды. Коль дать ей вздумаешь поблажку, освобождая от работ, она последнюю рубашку с тебя безжалостно сорвет. А ты хватай ее за плечи, учи и мучи до темна, чтоб жить с тобой по-человечье училась заново она. Она рабыня и царица, она работница и дочь, она обязана трудиться и день, и ночь. И день, и ночь. В ясный полдень на исходе лета шел старик дорогой полевой, вырыл вишню молодую где-то и, довольный, нес ее домой. Он смотрел веселыми глазами на поля, на дальнюю межу и подумал: «Дай-ка я на память у дороги вишням посажу. Пусть растет большая-пребольшая, пусть идет и вширь, и в высоту, и дорогу нашу украшая, каждый год купается в цвету. Путники в тени ее прилягут, отдохнут в прохладе, тишине. И, отведав сочных, вкусных ягод, может, статься, вспомнят обо мне. А не вспомнят, экая досада, я об этом вовсе не тужу. Не хотят, не вспоминай, не надо. Все равно я вишню посажу». Thank you.
сесть бы бездумно в вагон электрички, ехать и ехать не знаю куда. Кто-то смотрел бы в окно по привычке, перебирая былые года. Мне бы поездка напомнила это юности время и дачный сезон. Жизни хорошие большие просветы, радость общения и кжельский перрон. Время пройдет, боль уляжется в сердце, мысли отыщут желанный покой, и предо мною появится дверца с надписью яркой «Скорее открой». И удивлюсь этой надписи яркой, но интерес, проявляя во всем, я, пересилив сомнения и робость, дверцу открыв, двинусь новым путем. Путь этот будет таким же тернистым, но я увижу природы красу. Небо простор станет истинно чисто, яркие краски в весеннем лесу. Мой взгляд с красотой повстречался и радость надолго обрел. Под ветром весенним качался, пестрел разноцветный ковер. Встав в круг, тот ковер обрамляли ряды белоствольных берез. Картину такую увидев, не смог я сдержать нежных слез. Бабочки разной окраски летали с цветка на цветок. Ожившим пейзажем из сказки казался мне тихий лесок. Как часто потом вспоминались красоты родной страны, и мысли туда возвращались при каждом приходе весны. Сирени кусты под окном расцвели июньской счастливой порою. Из детства далекого их привезли со старой садовой землею. Цветы ее были различны во всем – окраской, строением и ароматом. Соседи, во двор выходя вечерком, гордились своим замечательным садом. А дети, соцветьев найдя пятилистья, старались скорее их проглотить, чтоб, выйдя с экзамена полднем лучистым, пятеркой заслуженной всех удивить. Время то в нас навсегда сохранится, светлее и радостней не было лет, и жизнь настоящая нами продлится, пройдя испытания и выйдя на свет. Мы гуляли сегодня в лесу. Лес по-прежнему тих и спокоен. И его, охраняя красу, дуб столетний стоит, словно воин. Совершенству лесной красоты удивляться могу бесконечно. Наша жизнь – это только часы. Леса жизнь – это целая вечность. Ромашковое поле, бесценная краса, ромашковое поле, природы чудеса. Ромашковое поле, и вечером, и днем склоняешь ты головки под легким ветерком. А если мы посмотрим на поле с высоты, увидим трепет шелка, и вспомнятся мечты, гадания в ту пору на белых лепестках
давала нам опору и уносила страх. Ромашковое поле, бесценная краса, ромашковое поле природы чудеса. В саду поспевает малина, и розы цветут на кустах. Душистая ветка жасмина красуется в ваших руках. О, песня июльского лета, дыханье земной красоты! Мне надо почувствовать это, чтоб вновь появились мечты. В глазах сияние лета и множество цветов. Скорей запомни это, не трать лишних слов. Ведь в жизни не бывает важнее и ценней, чем сила созидания той радуги лучей. Запомни то сиянье, и позднюю зимой вся сила обаянья украсит облик твой. И правильные мысли тогда к тебе придут, когда душа с природой в гармонию войдут. Закат догорал за горою, а рядом в прохладном лесу на маленьком озере двое ловили лещей на блесну. Поодаль летали стрекозы, и, выпустив свой хоботок, пчела, облетая березы, садилась с цветка на цветок. И эти красоты природы дополнил церквей перезвон. Темнели небесные своды, земля погружалась вся в сон. А ночью летучие мыши в березах шуршали листвой. Кукушки устроились выше, на время найдя там покой. Рассвет наступал, и природа раскрасила склоны земли. Светлели небесные своды, и за ночь грибы подросли. Антоновка ветки к дорожке склонила под тяжестью зреющих яблок своих. Какая огромная кроется сила в плодах столь обычных, но очень родных. За время, пока эти яблоки зреют, в природе степенно покой настает. Кружась, опускаются медленно листья, и птицы готовятся в дальний полет. Вечерние сумерки раньше приходят, и солнце лучи уж не так горячи. В деревне коров на луга не выводят, и чаще огонь полыхает в печи. В природе всему свое место готово, и этот порядок незыблем всегда. Пусть доброе, умное, нежное слово останется в душах людей на года. Бабьего лета нам признак известен. Теплое солнце в конце сентября, листьев окрас желто-красно-лучистый, и паутина летает с утра. Осень нас радует яркостью красок. Крон многоцветья с палитрой сравним.
Ветки под тяжестью зреющих яблок подпорками крепкими мы укрепим. Идя по осенней деревьев аллее, в свете оранжевых солнца лучей, веру в хорошее в сердце лелеем, мечтая о радостях будущих дней. Первый день сентября – это цветоплетение, запах флоксов, величие роз, астры разных сортов знаменуют рождение, года знаний, улыбок и слез. В этот день размышляем невольно о прошлом. Наши мысли приводят туда, где союз поколений меж юных и взрослых заключается раз навсегда. Хочу быть птицей и с небес увидеть море, горы, лес, а рыб в пустыне, водопад, священный Вифлеемский сад. Хочу в небесной глубине увидеть звезды при луне, серебряной тропой пройти по млечному ее пути. Дым из труб, холодное время, частые ветры, метель и пурга, ранний вечер, сумерки, темень, лес сосновый, сугробы, тайга. В хороводе звезд появившись, к нам луна заглянула в окно. Мы свеченью ее удивившись, заглянули в резное стекло, и сквозь крупных снежинок узоры мы увидели сад в серебре, на деревьях и снега уборы, свет луны их баюкал во сне. Детство, пора золотая, столько счастливых минут, море любви без конца и без края, часы там неспешно идут. Юность, полет в поднебесье, нежность весны без конца, радость звучания песни, счастье родного лица. Зрелость, активность свершений, жизни серьезной пора, много желаний и целей и бесконечные дела. Старость же, мудрость и время, осень и дни и золотая пора. Хочется знания свои и умения детям и внукам отдать все сполна. Если даже ты на море долго-долго не бывал, ты представить все же сможешь в светлом зареве причал. Теплоход, как дом огромный, якорь, брошенный на дно, палубу, где отдыхали и смотрели мы кино. Но прекраснее картины, чем на море том закат, ты представить не старайся, устремив на волны взгляд. Это красок сочетания белых, красных, голубых,
радость, счастье созерцания и величие сил земных.